Добрый день. Мы продолжаем серию передач у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». И сегодня у нас в гостях генеральный директор компании «Альфа Вассерман» Пьер Колли. Добрый день. Также в студии находится ведущий обозреватель газеты «Фармацевтический вестник» Елена Калиновская. Здравствуйте. Она будет нам помогать. Мистер Колли, первый вопрос касается вашего опыта компании в России. Препараты вашей компании в России уже более 25 лет. И более 8 лет здесь есть представительство компании. За это время, естественным образом, вы и компания, и вы лично смогли почувствовать отличия, специфику российского рынка. Вот что вы наблюдаете, какие тренды, как все происходит с вашей точки зрения на российском фармрынке? Thank you for the question. As Alpha Wasserman, we moved and we start operation in Russia more than 20 Действительно, наши препараты впервые появились на российском рынке в 1991 году, а в 2008 году открылся филиал компании Альфа Вассерман в России. Мы видели взлеты и падения, и на данный момент мы чрезвычайно довольны тем, что находимся на этом рынке. Россия — большая страна с огромным потенциалом. Если сравнить состояние экономики и системы здравоохранения 25 лет назад и сегодня, мы увидим, что Россия совершила колоссальный рывок. Что же касается российского фармацевтического рынка, то могу сказать, что в последние годы он развивается в том же направлении, что и во многих других странах за последние 25 лет. Для здравоохранения необходим баланс между ресурсами, требуемыми для улучшения системы здравоохранения, и наличием этих ресурсов у правительства. Важной проблемой в России является доступность новых препаратов для всех пациентов, и прежде всего это касается дорогостоящего лечения. Для фармрынка этот вопрос представляет серьезный вызов. В западных странах принята система, при которой национальные системы здравоохранения либо оплачивают, либо возмещают стоимость большинства лекарств. Считаю, что в России движение в этом направлении неизбежно, но оно требует времени, а также возобновления роста ВВП и совершенствования экономической системы России. Поэтому в целом российский рынок интересен для большинства компаний, не только итальянских, но и для американских, немецких и других. На Российском фармацевтическом форуме в Санкт-Петербурге я услышал, что за последние 2 года более чем 100 новых компаний решили войти на российский фармацевтический рынок. Мистер Колли, сейчас наша российская экономика переживает не самые лучшие времена, и тем не менее вы присутствуете на рынке. Вот что именно привлекает в российском рынке вашу компанию? Экономические перемены происходят во многих странах, не только в России. В частности, в Италии последние 4-5 лет был тяжелый экономический кризис. Сейчас ситуация выправляется. Конечно, последние годы в России достаточно напряженные, что связано с санкциями, с низкой ценой на нефть и газ. Однако потенциал страны очень большой. Все-таки Россия остается сильной экономикой. Здесь многое можно сделать, существует много возможностей. Не только для фармкомпаний, но и для экономического и финансового развития в целом. Полагаю, Россия вернется на траекторию роста достаточно скоро. Мистер Колли, в России в последнее время, последние пару лет, сильно развивается идея импортозамещения. То есть, когда государство стимулирует производство локальное, российское, производить практически все или большое количество лекарственных препаратов здесь, внутри России. Это одна часть. Другая часть как бы декларируется и создаются условия для равномерного контроля всех игроков, потому что там, за последние несколько лет, опять же, получилась ситуация с разным подходом в вопросах инспектората
проверки, сертификации разных производителей, я имею в виду российских и международных, иностранных. Вот как вы думаете, вот эта стратегия на импортозамещение и усиление инспектората всех игроков для получения сертификатов GMP, оно как повлияет на ваш бизнес? Насколько вы готовы к инспекциям GMP на вашем производстве российскими силами? Это нисколько меня не удивляет. Аналогичные процессы мы видели во многих других странах, когда приходили на их рынки. Как глобальная компания, мы должны приспосабливаться к местным требованиям, местной регуляторике. Нам нужно быть гибкими. Именно нам, а не местным регуляторам. У Альфа Вассерман нет проблем с точки зрения инспектирования системы GMP. Кроме того, мы сейчас завершаем процедуру объединения с итальянской фармацевтической компанией Sigma Tau. У нас будет крупная корпорация с производством в Италии, Испании и других странах. И я уверен, все наши площадки готовы встретить российских инспекторов. Мы уже проходили через это с бразильскими, американскими, канадскими властями. Это нормальный процесс. Каждые 2 месяца у нас бывают аудиторы и проверяют качество нашей продукции. Второе фундаментальное изменение — это создание Евразийского экономического союза, в который входят Россия, Казахстан, Белоруссия, Армения и Киргизия. И опять же, мы готовы сотрудничать с ними в рамках новых регуляторных условий, обеспечивая импорт нашей продукции. Также мне бы хотелось обратить внимание на очень распространенный феномен, с которым мы вынуждены сталкиваться во многих странах — контрафактные лекарства. Ведь наша компания производит продукты для здоровья, и важно, чтобы они были качественными и безопасными. Так, для борьбы с подделками на всем пространстве от Европы до Китая и Мексики мы отслеживаем каждую упаковку при помощи сложной компьютерной системы, которая определяется регуляторными органами Европейского Союза и FDA. Так что у нас есть соответствующий опыт и технологии. Относительно других изменений, в частности, инвестирования в производство, то мы серьезно думаем об этом. Скорее всего, мы не будем строить новые заводы, но можем использовать уже имеющиеся локальные площадки. Мы уже начали переговоры, и в перспективе это позволит нам создавать препараты не только для российского рынка, но и для близлежащих стран. Это то, что мы уже делали в других странах. Наша компания гибкая в этом плане, и если нас устраивает качество производства, то мы пойдем на сотрудничество. Мы работаем здесь уже 25 лет и хотим остаться, по крайней мере, еще на 25 лет. Зачастую, говоря об иностранных компаниях, иностранных фармацевтических компаниях, у нас подразумевают Big Pharma. Вы не Big Pharma. Вот каковы ваши основные отличия от Big Pharma? That's a very good question. We are not a big pharma. We are a mid-sized company. Да, мы небольшая фарма. У нас небольшая семейная компания, хотя после слияния с другой семейной итальянской фармкомпанией Sigma Tau маленькой нашу фирму уже не назовешь. Наш годовой оборот составит примерно 1 миллиард евро. Чему мы научились за прошедшие годы, будучи компанией среднего размера, и что мы хотели бы передать российским компаниям, которые могут последовать нашему примеру? Во-первых, идите туда, где есть возможности. Компании большой фармы вынуждены присутствовать везде. Мы же идем туда, где это оправдано. Во-вторых, нужно развивать инновации. Если твой продукт не приносит с собой нечто новое, то выйти на рынок не получится. Неважно, в какую страну мы идем, мы всегда идем с инновациями, чтобы лечение для пациентов становилось лучше, удобнее, безопаснее или дешевле. Ну и, конечно, компания должна обеспечить качество своего продукта в соответствии со стандартами GMP, организовать систему фармаконадзора. И это по силам компаниям любого размера в любой стране. Российские компании зачастую коммуницируют ту идею и придерживаются того мнения, что компаниям среднего размера очень сложно конкурировать с Big Pharma.
Вы компания, которая выпускает инновационные лекарственные средства, и не боитесь конкурировать с Big Pharma, с большой фармой. Вот как вам это удается? За счет чего вам удается в тех рынках, на которые вы приходите, с успехом конкурировать с инновационными продуктами большой фармы? Thank you for that. This is a very good question indeed. I mean, what I want to say is that Небольшая компания — норма для Италии. Итальянская экономика основана на таких компаниях. У нас нет больших конгломератов, таких как в Германии или США. Альфа Вассерман не входит в топ крупных компаний, но при этом экспортирует свою продукцию во многие страны. Если российские компании хотят идти на внешние рынки, они должны быть гибкими и хорошо адаптироваться. Нужно создавать локальные управленческие команды и доверять местным менеджерам, потому что никто не знает рынок лучше них. Мы не импортируем итальянский менеджмент в другие страны. Второй секрет, как я уже говорил, идти туда, где есть смысл работать. И, наконец, приходить с инновациями. Скажите, пожалуйста, каково ваше мнение о потенциале российского фармрынка и наших фармкомпаний? Yeah, Russia is a big country. Думаю, что российские компании могут конкурировать с европейскими компаниями мирового уровня. Россия — одна из самых больших стран в мире. Я уверен, что рано или поздно уровень потребления лекарств на душу населения достигнет уровня других западных стран. Конечно, должно пройти время, не 10-15 лет. Это более длительный процесс. Важно осознавать, что фармацевтика является неотъемлемой частью системы здравоохранения. Населению нужны доступные больницы, доступные врачи и доступные лекарства. Еще немало препаратов ожидают своего запуска на российском рынке. Но, как я уже сказал, это связано с общей экономической обстановкой в стране. И я уверен, что в ближайшие годы мы увидим заметные улучшения в этой сфере. Спасибо. Спасибо. Спасибо and thank you. Я напомню, что это была программа у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». Сегодня у нас в гостях был генеральный директор компании «Альфа Вассерман» Пьер Колли и обозреватель газеты Елена Калиновская. Спасибо большое. Увидимся в следующий раз. Всего хорошего. Спасибо. До свидания.